Всем привет! Сегодня хотелось бы рассказать о портативной пишущей машинке Olympia Elite. У меня на канале уже есть две видеоинструкции к машинке Olympia Progress. Одна инструкция к Olympia, к Optime Elite 3, но к Olympia Elite 3, к Olympia Elite 1 я инструкции еще не записывал. И хотя эта машинка мало чем отличается от Olympia Progress, практически одинаковая, все равно лишняя инструкция не помешает. Машинка выставляется на продажу, ее можно приобрести в Ростове-на-Дону самовывозом или доставкой. Итак, машина Olympia Elite является старшей, самой премиумной версией линейки портативных машин Olympia. Эти машины были представлены в начале 30-х годов. Старшей являлась машина Olympia Elite. Она была оснащена табулятором, селектором цвета, двумя ручками вала, уголком для опоры бумаги. Машина Olympia Progress являлась как бы основной версией. Она была лишена этих дополнительных функций. Потом была машина Olympia Simplex, еще более простая. Самая простая экспериментальная модель Olympia Filia. И во время войны выходила машина Olympia Robust. Технически та же Olympia Progress, но у нее щиток был, закрывающий литерную корзину для использования в полевых условиях на войне. И как мы уже знаем эту известную историю, в 1949 году компания Olympia была разделена на два отдельных предприятия. Восточная осталась в Эрфурте, западная перебралась, другое перебралось в западную часть, в город Вильгельмсхафен. И там продолжили выпускать машины Olympia. И появилось две отдельных ветки канцелярских, портативных и дорожных машинок Olympia и Optima. Восточная часть переименовалась в Optimum. Так выглядела последняя модель портативной Optima Elite 3, выходившая до 1961 года. А на заднем плане вы видите очень редкую в России машинку Olympia SM7, выпущенная в западной капиталистической Германии, ФРГ. Машина технически является характерным воплощением немецкой школы Пешмаша. Она очень качественная, надежная, долговечная, удобная в работе. Итак, рассмотрим функции машинки. Установка бумаги. Одновременно вкручивая сразу несколько листов, прикладываем листы на щиток каретки, прокручиваем бумагу от себя, прижимаем бумагу планкой. Ее можно выровнять с помощью рычага освобождения бумаги. Перемещаем каретку в начало строки и можем печатать. На клавиатуре находятся все символы клавиши, всего клавиш 44, прошу прощения, это уже был стандарт для портативных машин, 44 клавиши, а для канцелярок 45 или 46. Машинка была примерно в 70-е годы переделана на современную раскладку, был заменен комплект севанных клавиш и припаяны литеры с крупным шрифтом. Пайка выполнена на профессиональном уровне. У машинки отличный шрифт, отличная ровная строка, все литеры хорошо пропечатываются. И на этом моменте в редакторе я вставлю фотографию шрифта. Как обычно, две клавиши верхнего регистра для печати заглавных букв или цифр с буквой P. P означает подъем каретки. Клавиша замка верхнего регистра для фиксации верхнего регистра. Клавиша пропуск каретки для захода за границы строки. Без нее каретку можно перемещать только по границам строки, только по полю установления. Справа находится клавиша обратного хода, при которой каретка делает один шаг.
в сторону начала строки. Селектор цвета трехпозиционный. Здесь мы видим три точки, три индикатора: синий, белый и красный. Синий — это обычный режим, белый — холостой ход, красный — второй цвет. Далее табулятор. За табулятор отвечают клавиши по бокам пробела и рычажок в задней части каретки. Клавиша «Включить табуляцию» добавляет стопс. Клавиша Tab — это она перемещает каретку по действиям силы пружины. Таким образом. И чтобы убрать стопсы, нажимаем этот рычаг влево и нажимаем клавишу табуляции. И таким образом стираются все стопсы. Вот сейчас строка чистая. Еще раз, допустим, мне нужно добавить табуляцию. Здесь я нажимаю «Включить табуляцию», нажимаю клавишу Tab, каретка останавливается в этом месте. Далее, чтобы убрать этот рычажок, перемещаю влево и нажимаю клавишу табуляции. Она этот стоп стирает. На этом с клавиатурой все. На каретке находится интервальный рычаг для перевода строки. Рычаг свободного хода каретки справа. Рычаг установления межстрочного интервала трехпозиционный. Здесь на боковушке каретки мы видим 3 деления. При минимальном интервале вал делает 2 шага, при полуторном 3 шага, при двойном 4 шага. Две ручки вала для прокручивания бумаги. Рычаг выключения трещотки. Нажимаем его вниз, и он отводит металлический ролик от зубчатого колеса. Можно свободно вращать вал. И эта функция дублируется с помощью кнопки на правой ручке вала. Мы ее нажимаем, и при этом зубчатое колесо остается на месте, вал вращается. Вал уже не вернется в то место, в которое был до этого. Рычаг освобождения бумаги отводит прижимные ролики от главного вала, и бумагу можно вытащить. Такой вот дугообразный опора для бумаги, сделана из хорошей проволоки. Эту опору сломать, мне кажется, нереально, даже согнуть ее, тем более сломать невозможно. Сделана из прекрасного металла, в отличие от классического пюпитра, например, такого или такого, которые более хрупкие, хотя они более, может, удобные, там, с индикатором конца листа, зато такую опору из проволоки невозможно сломать. Передвижной уголок для бумаги, для соблюдения точности левого поля. Когда бумагу устанавливаете, прикладывайте, чтобы этот край упирался в уголок. И тогда левое поле будет все время одинаковым. Итак, в чем разница между машинами Olympia, Elite и Progress конкретно? В модели Progress нет этого ОЛК, нет функции табулятора, нет левой ручки вала. В остальном эти машины полностью одинаковы. И машина Optima Elite 2 и 3, они технически мало чем отличаются от машины Olympia Elite. Грубо говоря, они взяли старую олимповскую механику и надели на нее модный в то время обтекаемый корпус. Корпус стал на более качественным по сравнению с Olympia Elite. Здесь он штампованный, хотя тоже из металла, очень хороший корпус у него. Качественный, металлический, но здесь он все-таки более прочный, литой. Соответственно, Optima Elite чуть тяжелее, чем Olympia Elite. А на заднем плане машина Olympia SM7, конечно, про нее будет отдельное видео, отдельный обзор.
Там они взяли за образец эту машину Olympia Elite, и там много переделали, они доработали. То есть эта машина, разумеется, достойна отдельного видео. Далее, еще функция, про которую я не рассказал. Сзади находится планка с двумя полюсуновлениями, левый и правый. Они перемещаются по этой зубчатой рейке. Соответственно, левый отвечает за левое поле, правое за правое поле. Щиток машинки поднимается следующим образом. Под щитком мы видим две катушки с лентой. При печати лента наматывается на одну из катушек. В данном случае она наматывается на левую катушку, сматывается с правой, и с помощью этих двух вилок переключение ленты меняется. Так мы ее переключаем, и теперь лента наматывается на правую катушку. И так переключение ленты туда-сюда меняется, теоретически бесконечно, практически пока не закончится краска на ленте. Литеры, печатающие, постепенно забиваются краской, их нужно чистить желательно в идеале после каждого сеанса машинописи, пока краска не высохла. Далее, ну вот вроде бы все функции. И напоследок, как правильно печатать. Ход клавиши машинки довольно приятный. Он не самый легкий, конечно, но очень приятный. Ход клавиш должен быть легким, четким и отрывистым. Пальцы должны отскакивать от клавиш. Нужно ударять по клавишам так, чтобы литеры как можно быстрее вернулись в исходное. На этом все. Спасибо за просмотр. Пока.